ромашки собираю, чтобы потом пить вкусный ромашковый чай. Смородину собираем. Видишь, мы сейчас соберем и замораживать на зиму для варенья вкусное, да просто есть и быть в здравом состоянии. Красота. Масик почувствовал, что он настоящий великий котик. Масик, залази на дерево. Ну, залезь на дерево. Масик под вишней. Забабахаем огурчики маринованные. Ну, собственно, надеюсь, не получится. Есть такие хрена, черная смородина, укропчик, лучок, все с грядки, все свеженько, молоденько, огурчики. Ну и, конечно же, приправки еще есть. Листья смородины красивые, свежие. Какие ароматные. Вы себе просто не представляете, какой аромат от них. Я себе возьму еще вон дома в Москве. Пить ароматный свежий чай. Из листика смородины. Приходите все на нахрен огурцы. Мы всегда все делаем, как нас бредет в голову. Огурчики на зиму, ням-ням. Салат на зиму. Из свежих грядочки, кабачков, морковочки, лучка, чесночка, перец сладкий. Там и помидоры томатки, перчик, горошка. Ой, в общем, и полезно, и так вкусно будет. И зимой ням-ням. Там парное молочко. Тара-тара-тан. Смородинка с сахаром. И больше ничего лишнего. На зиму вкусняшечка. Ням-ням-ням-ням. Обалденный, вкусный твороженный крем. Ням-ням-ням-ням. Творог свежий, козий. Вот вчера сделали творог. Укроп, лук, чеснок. Сметана, ну тоже, соответственно, свеженькая, самое главное. Перец и соль. Все в блендер. И получается просто бомбезная такая штучка. Все магазинное, естественно, отдыхает. Вчера делала сладкую ежевику, черную смородину, творожок. И сметанка, и вот такая вот штучка вкусненькая. Мусс вкусный. Ням-ням. Масик никогда не был в деревне. И теперь ему это все очень интересно. Масик покорить в деревне.